Я обещал то, что я покажу свою кошку. На 1 лайк на видео, там где я показывал игрушку такую желтую, сфинкс, кошку такую. Теперь я показываю мою настоящую кошку. Вот такая вот она большая. Это правда рэгдолл. Он такой милый, хороший. Не вырывается. Как лялечка. Ага. Ладно. Ну, прикольно. Что сказать. А ее еще можно так на кроватку положить. Иногда она может лежать. Сейчас я скажу. Так. Все, лежит. Наверное, будет уже. Да, я не сомневался. Ну ладно, я сдерживаю свои обещания.